Осенний ветер увлечен игрою в листья с лужей, а ты, подставивший плечо, ты больше мне не нужен. Понять, возможно, я смогла б, что будь ты в роли мужа, мой пыл давно б уже ослаб, ты стал бы мне не нужен. Но ты изгнал беду и тьму, и совесть мучит. Ну же, скажи на милость, почему ты больше мне не нужен?